Здравствуйте, мои дорогие ютубовцы. Как вы знаете, здесь на этом канале я занимаюсь в основном китайской медициной. И почему я считаю, что китайская медицина работает? Во-первых, потому что у нее многовековая история. Во-вторых, потому что врачи китайские, они из поколения в поколение передавали свои знания в виде трактатов, учебников и так далее. Однако, не только в Китае есть народная медицина есть в любой другой стране. И сегодня я хочу рассказать немного больше о народной медицине в Болгарии, потому что это страна, где я, автор этого канала, проживаю. Точнее, я хочу рассказать о том, что я узнал из этой книги под названием «Материалы по народной медицине в Болгарии». Она была написана Стефаном Ватевым аж в 1905 году. Стефан Ватев — это болгарский врач и антрополог того времени. В этой книге упоминается очень много обычаев, методов лечения. Также в этой книге упоминается много трав, которые до сих пор используются в народной медицине Болгарии, например, такие как салвия офисиналис и так далее. Однако при прочтении этой книги местами меня пробивал такой приступ смеха, потому что некоторые методы лечения в Древней Болгарии были очень абсурдными для нашего времени. И именно про эти дикие методы лечения я и хочу поговорить сегодня, поэтому садитесь, берите там себе кофейку, чайку, заворачивайтесь в плед или во что вы там заворачиваетесь обычно, и мы приступаем. Чтобы вытащить змею, которая вошла в желудок какого-либо человека, его наклоняют над котлом, в котором варится свежее молоко. Змея, как только ощутит пар молока, выбирается и по пару выходит из желудка и попадает в молоко. Это невероятно странный способ лечения, потому что змея, она никак не сможет пробраться в желудок человеку. Во-первых, у человека есть рот и зубы, это ладно. Например, предположим, человек заснул, и змея пробралась ему в рот. Однако у человека есть рвотный рефлекс, что мешает такому крупному существу проникнуть внутрь. И я предполагаю, что здесь, скорее всего, говорится о паразите. Просто он был такого большого размера, что древние болгары представили, будто бы это на самом деле не паразит, а змея. У детей, у которых заложен нос, в ноздрю запихивают по одной живой рыбке, чтобы его разблокировать. Мне кажется, это довольно очевидно, что никакую рыбу, особенно живую, в нос запихивать не нужно, потому что она может быть распространителем какой-то инфекции или бактерии, которая может привести к довольно серьезным последствиям и заболеваниям. Детям отечным дают выпить по ракии. Ну что, за твое здоровье? Ну, этот метод лечения, мягко говоря, неразумен. Почему? Ракия – это довольно крепкий болгарский традиционный напиток, который часто варьирует от 40 градусов до 60. Последствия алкоголя для детей может быть очень ужасным, потому что это может привести к низкому сахару в крови, нарушениям терморегуляции и в самых тяжелых случаях даже к коме. Когда ребенок много говорит во сне, ему по губам дают пяткой правого тапка, а также дают ему выпить его мочи. Конечно же, каким бы тапком вы ни били, насилие – это не выход из ситуации. Что же относится к моче, то в одном из древних трактатов Шанханзе Бенлун Китая тоже упоминается лечение мочой младенца. Но, конечно же, в современном Китае ничего подобного не назначают. Когда же много ребенок говорит во сне, то его опускают в нужник с паутиной и медвежьим жиром. Так, опускай его, опускай. Стоп! По шею? Мы же не варвары какие-то. Чтобы легко родила женщина, ей советуют прыгнуть с высоты, чтобы ребенок спустился в таз и родился легче. Ну, понятно, что прыжки такого рода, они никак не могут облегчить роды. Это может быть, конечно же, опасно для плода и для матери. Прыжки с высоты, они никак не помогут сокращению матки. Но в китайской медицине есть множество других способов, которые могут спровоцировать сокращение матки. Это такие запрещенные точки, вроде Хугу, Саннинцзяо, Диандин и так далее. У меня даже был случай в реальной жизни, когда ко мне обращалась женщина, которая была на последнем сроке, у нее запаздывали роды, и я сделал ей акупунктуру вот этих самых точек, и уже на следующий день произошли роды. Порезы при увеличенной селезенке. Больной ложится, доктор берет кол, ставит его на селезенку и топором режет по колу, а другой спрашивает: «Что режешь?» «Стефана селезенку, чтобы оторвалось от жил, от суставов, от костей, как кол от изгороди», и выбрасывает его. Читая
этот момент в книге, там, я как понял, было описание спленомегалии, то есть это была проблема увеличенной селезенки. И поэтому я был немного в шоке от всей этой операции, потому что, скорее всего, операцию проводили без анестезии, а при этом, конечно же, работали колями деревянными и топором. Конечно же, вряд ли их дезинфицировали, что, скорее всего, потом плачевно сказалось на пациенте, потому что селезенка играет важную роль в выработке антител и в поддержании иммунитета. Поэтому, скорее всего, после операции человек все равно умирал от какой-то болезни. Вот, пожалуй, и все. Нам сейчас стоит радоваться, что мы не живем в средних веках, и нам не приходится обращаться к таким методам лечения. Китайская медицина, она тоже древняя, но она продолжает развиваться и поныне, а также интегрировать западную медицину. Поэтому спасибо за качество, доктор.